Это чтобы вы понимали, какая сейчас у нас погода. Это я зашла на такое крыльцо бани. Там дом, конечно, наш. Там, где мы добываем воду иногда. Так. То есть просто дождь, ливень. Ну, не ливень, но тоже нехорошая погода. Вот. Это не наш дом, если что. Вот. То есть просто капает. Волосы просто сами летят. Сейчас мы пойдем, я вам покажу. Блин, мне страшно, вдруг телефон намочу. Ладно. Че, зонтик я не взяла? Я в кроксах, блин. Ладно, побежали. Я зайду на крыльцо другого дома. Бегу в общем, значит. Вот, значит, у нас тут все. Ну ладно, это ничего-то. Блин, телефон что-то накапало. Ну ладно. Люблю, значит, сейчас с другой дома. Ого-го, какой. Тушится. Там соседи. Привет, соседи. Вот, ну что-то такое вообще. Капец. Неровная струя. В общем. Сейчас. Ну, ладно. Всем пока. Третья часть. Телефон полностью мокрый, капец. Короче, ждите вторую часть, там где дети ходят на прогулку.